Радио «Комсомольская правда». Никаких фейков, только правда. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. Плохая работа стеклоочистителей весной – дело обычное. Как правило, скрипят они и не справляются со своими прямыми обязанностями ввиду банального износа. Понятно, чтобы исправить это, надо просто поменять дворники. Но иногда с этим можно повременить. Часто скрип и вибрации говорят об износе прижимных элементов. Особенно явно это проявляется у каркасных щеток, в которых резиновый скребок прижимается к стеклу с помощью нескольких шарнирно закрепленных пружинищих коромысел. Те создают напряжение, и скребок плотно прижимается к стеклу. Только так удаление грязи происходит равномерно. Однако со временем в сочленение шарниров попадают дорожные реагенты, грязь, вода. В прижимных элементах появляется коррозия, что приводит к образованию зазоров и люфтов. В результате и возникают скрипы с вибрациями. Продлить жизнь таким щеткам можно, достаточно обжать шарниры. Это действительно помогает, но ненадолго. Кстати, бескаркасные, более дорогие щетки тоже скрипят, причем гораздо злее, чем каркасные. Очень часто это происходит на скорости. Дело в том, что прижимной силы таких щеток бывает недостаточно. Не угадали инженеры с аэродинамикой. Ветер давит на края пластины. Вот эффективность очистки и уменьшается. А со временем, когда резина начинает стареть, щетка еще хуже прилегает к стеклу, шумит и оставляет разводы. Здесь можно ограничиться заменой резинового скребка, но не у каждой щетки предусмотрена такая опция. Бывает, скрип возникает после того, как коммунальщики помыли дороги. Ведь вода, попадающая на лобовое стекло, отнюдь не чистая. В ней содержится шампунь, которым поливают проезжую часть, соль, грязь и даже бензин с маслом. Эта химическая пленка расползается по стеклу и застывает в виде белесого налета, когда автомобиль стоит на стоянке. Попытка быстро стереть ее со стекла и приводит к скрипам. Налет удаляют водой и обычным нашатырным спиртом. Но не только стекло нуждается в такой мойке. Следует протереть и резиновые скрипки дворников, а потом промыть их теплой водой с мылом. После этого хорошо еще обработать щетки силиконовым воском Супротек. Да и прижимные механизмы также можно хорошенько пролить составом. После этого дать им высохнуть, и можно пользоваться. Так даже сильно подержанные стеклоочистители еще поживут. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио КП», а в эфире с понедельника по четверг в 7 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».